Лодка песные!
вам надо? Наряд девица, платье пригодится. Сапожники, платочки, летайте дочки. А вот шелковый платок с розочками на уголок. Есть платки любого цвета. Вам до танца хватает. Ну, купите наш курсе, хороводы. Давайте, Вот рассеянная голова. А давайте положим ее сюда. А он пускай придет и поищет ее, хорошо? Да. Подождем, где-то он идет. Скажите нам, пожалуйста, куда же мы пришли? Мы пришли на ярмарку. На ярмарку? Да. А что же тут делают, ребят? Покупают. Тут покупают товары. Покупают, продают, Да. песни поют, Да. пляшут, Стихи рассказывают. стихи рассказывают. Да. А вы песни хоть знаете какие-нибудь? Да. Ну выходите и песню красивую нам свою покажите. Осень настает, осень
А не страшно? Там проходил. Давайте кочеры. Чичеры, собирайтесь на чиры, по концу горасту, по лебедю горасту. Раз, два, три, три. Здравствуй, покупатель. Почем даже? По денежке. А вы не встретили? Сам попробуй. Крепкий. Давай говори. Чичеры, чичеры, собирайтесь на чиры, по курсу горасту, по лебедю горасту. Раз, два, три, три. Так, ну что, ребят, а частушки вы продаете? Да! Покупаем! Скоро девушки покров, скоро на гулянушка, скоро заиграет миловато пяточка. Гармонист у нас хороший, гармонист мастеровой, заиграет, заволнует мою душу дурочка. Гармонист, гармонист, выйди на дорожку. Я ни разу не плясала под твою гармошку. Девушки, вы девушки, спорить не надо. Самый новый мальчик никому как не надо. Дайте игру пошире. Не твоя война плясать, нас пойдем четыре. Вместе спели мы частушки, хорошо ли, плохо ли. А теперь мы все хотим, чтобы нам похлопали.